Добрый день, дорогие друзья! Сегодня здесь, в Кремле, мы чествуем большие дружные семьи. Выражаем искреннее восхищение нашим замечательным согражданам, которые по праву удостоены высоких государственных наград: ордена «Родительская слава» и звания «Мать-героиня». Торжественная церемония проходит в Международный день защиты детей. И хочу от всей души поздравить всех с этим праздником. К нему в нашей стране всегда особое, очень теплое отношение. Его любят и считают своим и дети, и взрослые. Все, для кого значима забота о будущем подрастающем поколении. Многодетные семьи, которые находятся в этом зале, ярко олицетворяют такую заботу. Родители в них щедро одаряют каждого ребенка самым главным – своей любовью и поддержкой. Делают все для того, чтобы их сыновья и их дочери выросли хорошими людьми, достойными гражданами России. Конечно, такое внимание к детям, участие в их судьбе требует напряженного каждодневного труда, особенно в таких действительно больших семьях, как ваши. И награды, которые сегодня будут вручены, прежде всего, знак глубокой признательности к вашей, без всякого преувеличения, благородной, нужной для страны миссии. Своим жизненным выбором вы вновь доказываете: нет ничего важнее подлинных семейных ценностей. Именно они дают самую надежную опору, и нет для человека счастья большего, чем быть родителем. И изо дня в день видеть, как познают мир, взрослеют дети. Сбережение традиционных семейных устоев, защита детства, уважение к старшим, к родительскому труду – все это важнейшие вещи, которые объединяют наше общество, передаются из поколения в поколение, помогают нам вместе уверенно идти вперед. Вот это поддержка, все это правильно я говорю. Я вижу, что со мной согласны. Особенно отмечу и то, что в целом ряде стран, к сожалению, традиционные семейные ценности фактически пытаются отменить. И мы будем оказывать поддержку тем, кто, столкнувшись с таким давлением, приезжает жить, работать, воспитывать детей именно в Россию. Добро пожаловать! Мы в целом стремимся создавать все условия для того, чтобы многодетных семей в России было как можно больше. Последовательно выстраиваем наши национальные проекты вокруг интересов семей с детьми. Свои собственные решения, программы поддержки формируют и бизнес, и крупные работодатели. И отрадно, что количество таких семей, как ваши, растет, как и тех молодых людей, кто хотел бы, чтобы в их собственных будущих семьях обязательно было 2, 3, 4 и более детей. И уверен, что ваш пример – это, вновь повторю, настоящее человеческое родительское счастье станет для многих и многих действительно вдохновляющим. Государство же со своей стороны продолжит работу по всем направлениям, которые важны и значимы для родителей, для российских семей. Это качественное и современное образование, здравоохранение, в том числе детское, разумеется, в самом широком смысле комфортная среда для жизни в городах и поселках. И, конечно, возможности для развития и самореализации для того, чтобы каждый ребенок мог найти дело, занятие, в котором по максимуму раскрываются его способности. Добиться таких результатов, которыми будут гордиться и родители, и вся страна. Еще раз поздравляю вас всех с праздником. Хочу пожелать вам всем счастья, благополучия, успехов и родителям, и детям, большим и маленьким. Спасибо большое за внимание. Указом президента Российской Федерации за большие заслуги в укреплении Института семьи и воспитания детей звание «Мать-героиня» присвоено Автаевой Наталье Васильевне, матери 10 детей, Республика Мордовия.
Спасибо за оказанную честь. Никогда не думала, что буду здесь находиться. Тем более, что чувствую вот себя как царь Давид, как в Библии сказано. «Кто я и что такое дом мой, что ты так возвысил меня?» Спасибо огромное за вот эту возможность приехать в Москву, побыть здесь вместе с семьей. Никогда не думала, даже когда наша семья создавалась, я не думала, что мы будем многодетными. Просто Господь давал нам сначала одного, потом мы привыкли, дал второго, третьего. Но бороться всегда приходилось за каждого ребенка. Я помню, когда я пришла со вторым в женскую консультацию, врач мне, очень хороший врач, но просто, наверное, такой настрой общества был, она мне сказала: 16 недель, ты что так поздно пришла-то? Аборты ведь уже нельзя делать. На третьем ребенке она пригласила меня заведующую, чтобы она со мной побеседовала. И та сказала: вы о чем думаете, женщина? Вы что с ними будете делать? Как вы собираетесь их растить? Они же потом вам скажут: мама, да что же я хуже всех одет, и самые бедные несчастники. И после этого я, конечно, всегда переживала и хотела, чтобы мои дети были не хуже других, накормлены, сыты, одеты. И, слава Богу, Господь давал нам эту возможность. И еще в женской консультации висело такое замечательное, ну не объявление, плакатик какой-то, детишки красивые нарисованы, и там было написано: когда в семье появляются дети, то исчезает отдых, спокойствие, порядок, деньги, и приходит счастье. И вот мы как-то всегда так и старались жить. Помню, когда у нас было 4, мой папа сказал: ну, может, теперь-то остановитесь, может, уже хватит. Мама, когда я была беременной 6-м, и сказала ей: мама, я беременная. Она говорит: ой, ну и дура. У тебя ребенку-то еще до года, ведь ты что будешь с ними делать? Ну ладно. Потом она сказала: ладно, пускай наших будет много. И вот с тех пор как-то никто уже больше нас потом не беспокоил. И 18 лет последующие мы жили так, чтобы наших было много. Вот. Спасибо огромное за возможность, потому что всему свое время. Время пролетает очень быстро. Они неожиданно вырастают. Даже не думала, что это пройдет так быстро. Вот. И видишь уже какие-то свои плюсы и минусы воспитания. Вот. Но всему свое время, да. Как сказано, время рождаться, время умирать, время насаждать и время вырывать посаженное. И вот и время рождать, и время получать награды. Спасибо большое. До свидания. Каркусовой Симе Викторовне, матери 15 детей, Республика Северная Осетия, Алания. Уважаемый Владимир Владимирович, я сердечно вас благодарю за такую высокую награду, за то, что вы вернули эту традицию награждения матерей-героинь. Это для многодетных мам большая честь. Благодарность вам за то, что в последнее время вы очень много внимания оказываете многодетным семьям. Это очень ценно и важно для нас. И ведь дети – это наше будущее, это наша награда от Бога. Пусть вас Бог благословит обильно, даст вам еще сил, здоровья и мудрости в управлении нашим государством. Спасибо вам большое. Колотун Татьяне Александровне, матери 13 детей, Херсонская область.
Мы сердечно благодарны, Владимир Владимирович, вам за оказанное внимание и почесть для нашей семьи, за высокую награду, за такой царский прием. Для нас это весьма приятно. Как-то один автор сказал такие слова в своем произведении. «Семья – это Божий дизайн, семья – это небо-проект, семья – это маленький рай и будущего силуэт». Если бы я проектировал свою семью, то мой проект был бы таков – сын, дочка и точка. Но я свой проект вместе со своей женой, мы верили в руки Бога великого, а Он спроектировал лучше, Он лучше знает. Мы сейчас ожидаем уже 15-го ребенка в этом году. И я хотел бы пожелание сделать для всех русских семей, для всего русского народа, словами великого писателя и философа Достоевского. Он сказал такое слово, Федор Михайлович написал в своем произведении такие слова. «Если пыль на Библии, то ржавчина на душе». И включая это пожелание, я хотел бы сказать, чтобы мы, отцы и матери, открывались запыленную Библию и читали. И у нас семьи будет покрепче, получше. Никогда не будет брошенных детей, никогда не будет разводов, и семьи будет намного лучше и крепче. Пусть Бог благословит и вас в вашем правлении. И за нашу кратенькую жизнь скажу в Херсонской области. Одну минутку, можно? Мы живем 30 километров от линии фронта, и у нас ситуация, не сильно спокойная. Были переживания уезжать с этой местности, но Бог милость оказал, мы остались на месте и решили помогать людям. Мы открыли небольшую мини-пекарню и печем вместе со своей семьей и вместе с нашими братьями и сестрами с различных регионов России хлеб. За 2 дня выпекаем 3000 булок хлеба и везем на линию фронта людям, которые там живут. Открыли 3 пункта обогрева и оказываем максимально людям помощь, которые там живут и нуждаются. Христианская вера – это не просто красивые слова за кафедрой, это нужно жить и любить людей. Немало было переживаний, немало было трудностей, но со мной моя жена, дети одеваем вместе бронежилеты, каски, приборы, которые показывают наличие дронов, которые бывают гонятся за нами. Не раз приходилось выпрыгивать с машины, и машины две нам разбили. Но люди, которые вот это все видят, они удивляются, как их любят верующие люди. И у них мировоззрение меняется, что христианство – это любовь, это доброта. Пусть Бог всех нас благословит. Спасибо большое. Изабель Ларош Сарлин, матери 10 детей, город Москва. Уважаемый президент Владимир Владимирович, поблагодарю вас за эту честь, поблагодарю на заграду вручную извините, да, за эту награду. Моя жена, извините. Не может быть героической матери без героического президента, который защищает семьи и традиционные ценности. Cette récompense est un témoignage de la bienveillance de la Russie. Эта награда и ее вручение свидетельствуют о доброжелательности России. Notre famille est arrivée en Russie et elle a été accueillie et elle a été chérie et élevée comme les propres enfants de la Russie. Наша семья приехала в Россию, нас здесь встретили, тепло приняли, нами здесь дорожили и нам помогали как собственным детям.
Quand nous sommes arrivés en Russie et nous avons reçu la nationalité il y a quelques années, nous nous considérons comme une famille pont entre la France et la Russie. С тех пор, как мы приехали в Российскую Федерацию и получили гражданство Российской Федерации, наша семья представляет себя мостом между Францией и Россией. C'est pourquoi cette récompense revêt quelque chose de particulier. Поэтому для нас вручение этой награды особенно важно. Elle montre que malgré les difficultés passagères qu'il y a entre les deux pays, Она показывает, что несмотря на трудности в отношениях между двумя странами, les liens historiques et l'amitié millénaire entre la Russie et la France existent encore et existeront toujours. исторические, дружеские, тысячелетние узы между Россией и Францией существуют и продолжат существовать. Cher Président, vous venez d'offrir une très belle récompense à ma femme, la récompense de mère héroïne. Дорогой господин президент, вы вручили моей супруге очень значимую награду, награду матери-героини. Permettez-moi de vous offrir la statue de la Sainte Vierge, qui est la plus grande des héroïnes et la mère de toutes les mamans héroïnes. Позвольте мне подарить вам статую Богоматери, которая символизирует собой мать всех матерей. Cette statue représente Notre-Dame de Fatima. Эта статуя – это изображение Фатимской Богоматери. Lors de son apparition, elle a clairement dit que la Russie jouerait un rôle majeur pour la paix dans le monde. Она свидетельствует о том, что Россия все еще играет важную роль на международной арене. Le rôle que la Russie joue aujourd'hui dans les difficultés que nous rencontrons montre que les propos de la Sainte Vierge sont d'actualité. И мы видим, что роль, которую по-прежнему играет Россия в мире в условиях кризисов и трудностей, подтверждает слова Богоматери. Des pèlerins ont transporté cette statue sur 7000 kilomètres sur leur dos jusqu'à Moscou pour témoigner de ce message et pour remercier la Russie. Паломники проделали путь в несколько тысяч километров, чтобы прибыть в Россию. На своей спине они несли эту статую, и это большой знак для нас. Permettez-moi donc de vous l'offrir, cher Président, et de vous dire que des millions de familles catholiques comme la nôtre sont en union de prière avec la Russie. Позвольте мне торжественно вручить вам эту статую, подарить вам ее, господин президент, и заверить вас в том, что миллионы католиков по всему миру соединяются в молитве с Российской Федерацией. Победа будет за нами. Меджидовой Бурлият Магомед Шафиевне, матери 12 детей, Республика Дагестан. Уважаемый Владимир Владимирович, от всей души хочется вас поблагодарить за эту возможность, что мы можем быть здесь с нашей семьей, за эту награду. Я думаю, как для меня, так и для многих многодетных мам, это очень важно. Ваша поддержка. Спасибо вам большое. Полютиной Александре Александровне, матери 13 детей, Псковская область. Уважаемый Владимир Владимирович, низкий вам поклон от всей нашей большой семьи за такую высокую награду. Спасибо.
Орденом «Родительская слава» награждены Власова Ольга Владимировна и Власов Юрий Николаевич, Тюменская область. Уважаемый Владимир Владимирович, для нашей относительно небольшой семьи, после всего, что я здесь увидел, для нашей семьи большая честь и гордость и радость получить такую высокую награду от первого лица государства. Мы не делали ничего героического, мы просто воспитывали и растили детей. Дети, в свою очередь, растили нас как родителей с каждым годом все дальше и дальше. Спасибо вам большое за поддержку семей в нашей стране. Для нас очень важно и ценно, что вы замечаете и высоко цените заслуги и труд многодетных семей. Спасибо большое. Дерягина Евгения Юрьевна и Дерягин Михаил Николаевич, Новосибирская область. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите поблагодарить вас за столь высокую оценку нашей скромной жизни, а также за поддержку многодетных семей и вашу заботу о защите традиционных семейных ценностей. Владимир Владимирович, к счастью, многодетство не определяется материальным достатком. В основе многодетства лежит любовь. Любовь в широком смысле этого слова. Любовь к женщине, любовь к жене, к матери, любовь к детям, любовь к семье, любовь к родине. С этим мы пытались воспитывать своих детей, и я надеюсь, что они будут много и усердно работать во славу Божию, и если понадобится, защитят суверенитет своей страны, каждый на своем фронте, на военном, идеологическом, педагогическом, стоя у операционного стола или постели больного в отделении реанимации. Владимир Владимирович, в этот торжественный день разрешите поздравить вас с праздником и пожелать крепкого сибирского здоровья и добрых и надежных помощников в вашем нелегком деле управления страной. Спасибо большое. Еще раз благодарим, молимся за вас, душевного вам и телесного здравия, помощи Божией в каждом дне. Гордимся своим президентом. Соловьева Елена Ивановна и иерей Николай Соловьев, Ростовская область.
Дорогой Владимир Владимирович, позвольте от лица нашей всей большой семьи выразить вам благодарность за такую высокую награду. Вот, мы еще являемся молодой семьей, поскольку мне 35 лет, супруге 32 года. Вот, нашего 10-го ребенка она родила в 30 лет. Вот, мы вам признательны и благодарны за то, что вы поддерживаете многодетные семьи. Мы из Ростовской области, города Волгодонска, и вот от всех жителей нашего региона хотим вас поблагодарить за тот труд, который вы совершаете во благо нашего Отечества, нашей страны. Пусть Господь хранит вас, бережет, дает вам здоровье. Мы всегда молимся за вас. Многое вам лет. Дорогие друзья, еще раз поздравляю вас с государственными наградами. Честно говоря, немножко теряешься, когда оказываешься в такой аудитории. Аудитория для меня, прямо скажем, непривычная. Вот один из выступавших сказал, что мы ничего героического не совершаем. Вы совершаете свой подвиг каждый Божий день. Каждый день вы совершаете подвиг. И много всяких эмоций возникает, когда смотришь на такую аудиторию, общаешься с ней. Но вот не могу не сказать главного. Вы такие красивые и внешне, и внутренне, что самое главное. И это относится и к большим, и к маленьким. Поздравляю вас.